Доброе утро всем! С вами снова я, Андрей Блинков. Сегодня я вам хочу рассказать о специфике выполнения тяжелых базовых упражнений в тренажерном зале. В одной из прошлых передач я рассказывал вам о том, как правильно выполнять данное упражнение. Сегодня более детально рассмотрим этот вопрос. Значит, начнем с того, как правильно ложить гриф на плечи. Почему, для чего, как и так далее. Вот это положение является неправильным так как в данном случае гриф будет передавливать капилляры и вся нагрузка будет идти на шею. В данном случае спортсмен будет испытывать достаточный дискомфорт и перегружать шейные мышцы. Штангу нужно ложить на заднюю дельту, то есть вот сюда. После того, как мы положили штангу на плечи, снимаем ее двумя ногами. Отходим Выставляем ноги, корпус ровно, слегка прогнутый. С прогнутой спиной садимся и встаем. В верхней точке не нужно выводить таз вперед. Это также перегружает диски в позвоночнике. Нужно постоянно просто слегка прогнуто держать спину. При выполнении приседаний со штангой рекомендуется использовать обувь с жесткой подошвой. Это предотвратит перегрузку голеностопного сустава и убережет вас от травм. Некоторые спортсмены, приходя в спортзал, используют для выполнения приседаний тапочки, кроссовки на мягкой подошве. Это неправильно, так как это может вызвать травму голеностопного сустава правильно, нужно использовать обувь на жесткой подошве. В данном случае я использовал штангетки. Второе упражнение, о котором бы я хотел вам сегодня рассказать, это становая тяга. При выполнении этого упражнения можно использовать две постановки ног, узкую и широкую. При узкой постановке ног больше работают мышцы спины и меньше нагружаются ноги. Подходим к грифу, подсаживаемся, беремся за гриф. Я рекомендую при использовании больших весов не пользоваться перчатками, а пользоваться разнохватом. То есть, как вам удобно, одна рука на себя кистью, вторая от себя. Беремся за гриф. Прогибаемся. Спина прогнута, голова вверх. И делаем подъем. В верхней точке движения отводим плечи назад. Фиксируем. Следующее повторение. Опускаем, поднимаем, разворачиваем плечи. При опускании делаем вдох, при подъеме выдох. При выполнении данного упражнения я рекомендую вам пользоваться тяжелоатлетическим поясом, обувью на жесткой подошве и магнезией. С вами был я, Андрей Буленков. Всем удачи, хорошего настроения. До новых встреч.